Я счастлива. Я никогда не забуду эту ночь. Но неужели ты не понимаешь? Я думала, что ты и я одно, что ты все так же понимаешь, как и я, и не нужно даже говорить и объяснять. Но, видимо, каких-то вещей ты не понимаешь. Мне страшно. Потому что тогда остаешься одна. Неужели ты не понимаешь, чего мне все это стоит? Таскать потихоньку вещи из родного дома. Тебе не нравилось. Ну что ты мог предложить? Купить мне все новое, все другое. А я не могла иначе. Я уже погрязла в этом вранье. Я хотела тебе все рассказать, но ты был такой счастливый, что я не смогла. Я решила нести эту ложь одна. Неужели ты не понимаешь, чего мне стоило быть веселой? А этот дом, эта комната, твоя Катюша, думаешь, это легко? Да я ни разу не ночевала вот так, в чужом месте. А главное, кто я здесь? Я просыпаюсь в чужой комнате, куда каждую секунду могут войти. Я боюсь выскочить в коридор даже на секунду. Все страшно, стыдно, опасно. Все чужое, чужой запах. А Катюша? Катюша просто тебя любит. Она уехала, оставила свой ключ. Но ты думаешь, я не чувствую ее присутствия, ее взгляда? Это ужас. Это ужас, если вдуматься. И все это происходит со мной. Так вот, что такое любовь. Я поняла. Любовь жестокая, беспощадная вещь. Она ничего не щадит на своем пути. Она входит в нас, словно чума. И нельзя вылечиться. И мы уже не мы. От нас остается только оболочка. А если выживешь, излечишься. Все равно останешься.